Для пополнения баланса магния в организме та для попереджения дративливости и стрессу. И я думаю, что в итоге российская сторона сначала э, убедит его потребовать от Украины уступить Донбасс, потому что Россия победила. России необходимо зафиксировать эту победу, и добровольная сдача Украины хоть какой-то территории будет свидетельствовать о том, что Россия победила, Украина проиграла. Ай, мечты, мечты. Всього. Чиї мічти Аліксіргівчалі да. Да, да, да ви думаєте, він к нам на програму мічтать приходять. Ну СВО те час привчають все больше. Целі СВО привращаються больше в мечту, ніж в реальність. Ну нарешті, нарешті, це, хоч хтось сказав на російському телебаченні, що целі СВО це лише мрії Путіна, які дуже далекі від реальності. Саме тому деякі пропагандисти і просувають меседж, що Росія вже мовляв перемогла. Тож, можливо, варто зупинитися. Ще про це кажуть у Вашингтоні. Та чи готовий терорист Путін відступити? Ось про це та не тільки розкажу вам я, Анастасія Норіцина, у новому випуску обережно зомбоящик. Але ви, друзі, будь ласка, не забудьте підписатися на цей канал, а також мій особистий, поставити свій лайк і написати коментар. Це важливо для просування відео у Ютубі. Погнали! Итак, сенсационные, отчасти скандальные подробности встреч Трампа с Зеленским. Президент США, оказывается, потребовал от Киева признать поражение и отдать России Донбасс, иначе Украина будет уничтожена целиком. Необычные подробности встречи в Белом доме. На первых полосах Daily Telegraph, Financial Times, издание со ссылкой на источники утверждают, что... Президент США был в ярости от несговорчивости киевского режима, постоянно кричал и в какой-то момент даже перешел якобы на непечатную лексику, отшвырнул фронтовые карты, с помощью которых Зеленский пытался продемонстрировать успехи вооруженных сил Украины. О будущей встрече Путина с Трампом пока подробностей мало. Звісно, що не глибока підготовка. подготовка. Насправді, зустріч Трампа та Владимира Путіна у Будапешті може не відбутися, але давайте про все по порядку. Бо Скабєєва, як і вся російська пропаганда, знову бреше. Хоч і справді, після смак від переговорів Трампа та Зеленського не найсолодший, але по факту Київ отримав те, що хотів. Були розмови про постачання американських ракет та ППО в Україну, зустрічі з оборонними компаніями. І розмови про те, як примусити Кремль закінчити війну. Ну і найголовніше, Трамп не вимагав від президента України Зеленського віддати Донбас Росії в обмін на перемир'я з Путіним. Він сказав, що зараз обидві сторони мають просто зупинитися. Ми вважаємо, що їм стоять просто зупинитися там, де зараз проходить лінія фронту. Зараз є чітка лінія бойових дій. З іншим дуже сложно договоритися. Ну, до речі, НТВ-шний пропагандист Фьодоров, який нібито завжди в курсі всіх переговорів, також не витримав брехні російських змі про зустріч Зеленського та Трампа. Весь той інформаційний бред, який сейчас наповнює російські засоби масової інформації, не має ніякого відношення до том візиту зеленського. А давайте мы не будем за все средства я... массовой информации. Ну, кстати, давайте, по крайней мере, давайте вот смотрите, мы цитировали Андрей Владимирович, мы цитировали «Аксиос», да? мы цитировали «Вашингтон-Пост» да? и мы цитировали «Файнэншн Таймс». Трамп уже дал комментарий насчет «Вашингтон-Пост». Так что а, он сказал-то? Он сказал, что это вранье, то, что Так, а то, что «Аксиос», что встреча была плохой, тяжелой... Встреча была нормальной абсолютно. Нормальной. И по ней я могу просто сказать о результатах основных встреч. Ну, Первая. давайте... Первый результат, значит, Трамп подтвердил, что США продолжат поставки оружия Украине через НАТО. И ну, вот в смысле, это... продавать будут продавать, оружие? Продавать, да. И вот эти самые 3 миллиарда долларов которых договорились, договорились на последнем Рамштайне, будут использованы в ближайшие два месяца для поставок пресс всех Это он кому ГО. сказал? Как, когда он это подтвердил? Что? Он ну, с... там... во время Зеленского подтвердил во время встречи. Но ну, это где-то? Ну это зафиксировано. Там. А где столов... зафиксировано? Ну, ну не публично это все зафиксировано. Поверьте мне. Да я вам Второе, верю, просто да, в каждый раз. Верю. Вот в этот раз нет. Второе. Подождите. Трамп подтвердил, что э, США будут продолжать передавать разведные данные для нанесения ударов по территории Российской Федерации. А еще он обещал, что солнце будет на да Востоке. Подождите на Восток. вы, Александр Но, Юрьевич, если, вы ему слово не даете сказать. Да, если да, на Западе. Да. третье, самое важное, самое важное, что Трамп поменял свою позицию по сравнению с Аляской. А если, а, в чем говорил, а, если если, вы вспомните, а после Аляски Трамп начал говорить, что вот там нужен там прочный мир, что сначала нужны переговоры, так. а потом остановка. А сейчас что он сказал? Сейчас он сказал чуть четко. огня по лінії фронту, тож як ви зрозуміли, ми повернулися до тієї ж ситуації, з якої все починалося із Трампом. Та зараз американський лідер наполягає на тому, що спершу має бути зупинка бойових дій, а потім вже переговори. Україна на це погодилась. Ну а Кремль, як завжди, всі ці пропозиції відкидає. Важне уточнення, яке, якщо слушать внимательно, расставляет акценты и еще раз подсвечивает нашу позицию. Внимание, немедленное прекращение огня на Украине означало бы только одно. Большая часть Украины остается под властью нацистов. Ну то есть немедленное прекращение огня, а уж тем более по линии фронта, прямо сейчас для нас неприемлемое обстоятельство. Хочу официально подтвердить. Россия не изменила свои позиции по сравнению с теми пониманиями, которые были достигнуты в ходе продолжительных переговоров Путина и Трампа на Аляске. Эти понимания опираются на достигнутое тогда согласие, которое президент Трамп очень емко сформулировал, когда он сказал, что нужен долгосрочный устойчивый мир, а не немедленное прекращение огня, которое ни к чему не приведет. Если просто остановиться, это означает э, забыть про первопричины этого конфликта, который американская администрация с приходом к власти Дональда Трампа четко понимала и озвучивала это понимание. То кто тут не хочет заканчивать вину, невже незразумело. Російська Федерація не змінює позицію там знову затягнули свою мантру про первопричини конфлікта і вимагають капітуляції України. Єдине, що можуть озвучувати це по різному бо за даними американських змі, остання пропозиція Путіна, ніби полягає в тому, що він нам подарує ті території, які він не захопив. Це я про частини Херсонської та Запорізької областей в обмін на те, що ми йому віддамо Донбас. Який, до речі, він також за 11 років так и не захопив, Вашингтон-Пост пишет, что Путин в телефонном разговоре с Трампом якобы предложил компромисс. Украинские войска уходят из ДНР и ЛНР, Москва соглашается остановить наступление. Трамп при этом предлагает фронт заморозить, решать проблему потом. Зачем это официальной Москве, которая в этом году освободила свыше 220 населенных пунктов, американский президент не сказал. Але росіяни себе переконують, що Трамп, нібито, почув Путіна під час телефонної розмови, і зараз американський лідер буде максимально тиснути на Україну з вимогою прийняти умови Кремля. Я думаю, что и в ходе разговора президента Российской Федерации мы смогли еще раз американцам доказать и показать, что тот потенциал, который есть в первую очередь у нашей армии, у военно-промышленного комплекса, потенциал единства страны позволит действительно достигнуть тех целей, которые мы ставим. И продолжение войны ⁇ это бесполезная гибель. Людей, хотя результат будет очевиден, мы не собираемся отходить от своих убеждений, связанных с необходимостью освобождения Донбасса, наших регионов, обеспечению долгосрочной безопасности страны. И я думаю, что наша страна была услышана. Конечно, не надо тоже тешить себя серьезными иллюзиями. України Володимир Зеленський підтвердив, що його закликали віддати Донбас заради завершення війни. Але робив це не Дональд Трамп, а спеціальний представник США Стів Вітков. Ну хто ж ще під час зустрічі у Білому домі, 17 жовтня, Вітков передав президенту Зеленському вимогу Росії до України щодо виведення військ з Донецької та Луганської областей. Проте наша позиція у цьому питанні залишається незмінною. Ба більше, її підтримує уся Европа. Дарувати Росії ніхто нічого не буде. Вопрос территории уделяется, на мой взгляд, чересчур много внимания. Основная задача специальной военной операции, какую сформулировал Владимир Путин, она изначально не была про территорию. Она изначально была это про обеспечение безопасности Российской Федерации. Обеспечение это выражается в терминах демилитаризации, денацификации то есть реформы на территории Украины, которые делают ее военной силой, не способной нести угрозу России, и внутренние реформы, которые защищают права русскоязычного населения. Я не думаю, что российский президент от этих своих требований отступит. Ведь... Дональд Трамп он человек, который занимался недвижимостью. Вопросы э, территории для него наиболее понятны. Сейчас... Он делает мощную запросную позицию, чтобы потом отступить. И я думаю, что в итоге российская сторона сначала э, убедит его потребовать от Украины уступить Донбасс, потому что Россия победила. России необходимо зафиксировать эту победу, и добровольная сдача Украины хоть какой-то территории будет свидетельствовать о том, что Россия победила, Украина проиграла. Унижение Зеленского необходимо здесь, как демонстрация поражения Украины. Так. А уже потом. Будут разговоры именно Давай, вот. Давай я в взял. Взял. Андрей, Андрей опять активно да. не согласен. А, мечты, мечты. Чьи мечты, Алексей да. Сергеевич, что ли? Да, да, да. Вы да, думаете, он это... к нам на программу мечтать приходит? Ну, СВО это сейчас превращается все больше в цели СВО превращается больше в мечту, чем в реальность. Значит, начнем с самого главного, то о чем я вчера начал говорить. Дело в том, что на сегодняшний момент соединилась в единую позицию позиция Трампа, позиция Евросоюза и Зеленского. Ну, и это, и кстати, во что она, соединилась? Да, она соединилась в одном, в том, что должно быть прекращение э, военных действий по линии фронта. Ну, то есть, теперь и мы можем это... удары наносить по всем сразу. Подождите, ладно? И это, кстати, являлось э, самой большой проблемой в отношениях возможной встречи Лаврова и Руби. Поскольку, поскольку американская сторона, по моим, по крайней мере, сведениям, поставила очень четкое требования, там, так, мягко, мягко так. требования. О том, что обсуждать будем только эту тему. А все остальные вопросы, там, и двусторонние, и прочее, это потом. До речі. цю зустріч у Будапешті Россия, звісно, хоче використати на свою користь. Вони планують переконати Трампа тиснути на Киев. В Кремле назвали цели саммита президентов России и США в Будапеште во-первых, продвинуться по мирному руслу украинского урегулирования, во-вторых, использовать встречу президентов для... Нормалізації двосторонніх відносин. Головне донести до Вашингтона, що работать потрібно в рамках, котрої задав саміт Ванкоріджі, і альтернативні немає. спершу там мав зустрітися Лавров із Рубіо. І тепер, як виявилося, ці переговори під великим питанням. Джерело CNN у білому домі стверджує, що сторони мають різні очікування щодо завершення війни. Та невже це що росіяни не погоджуються припинити вогонь? Крім того, Сіянен пише, що розмова, яка відбулася між дипломатами, напередодні показала, що росіяни не змінили своїх цілей, і тому державний секретар США Рубіо може рекомендувати Трампу не зустрічатися з Путіним. Але звісно, можливо, усе ще зміниться. Побачимо: ну зміниться у американців, не у росіян. Договориться о том, чтобы заморозить по линии фронта... Мы как-то не собирались этого замораживать. Между... Который, я не очень понимаю, зачем надо договариваться, если мы не собирались это делать изначально. А, это вопрос другой. Мы когда-то не хотели очень многого, но сейчас вынуждены немножко думать о другом. Потому что а, правильно сказали о том, что если мы не договоримся в Будапеште, ну. да, то это будет последняя встреча Путина и Трампа. Звісно, що Будапешт не найкращий майданчик для цієї зустрічі, але ми всіляко підтримуємо миротворчу ініціативу Вашингтона. Заради миру, Зеленський готовий навіть до переговорів на рівні лідерів у двосторонньому або тристоронньому форматі у будь-якому місці. Але Москва продовжує наполягати на своїх абсурдних ультиматумах і прямо говорить, що зупинятися вони не збираються. Йому це перемир'я дійсно потрібно. а потрібно ли це нам. Мы набрали очень хороший темп. Мы стали наносить удары и по движущимся колоннам с различными военными грузами, включая дроны. Мы наносим удары по движущимся эшелонам. Начали выбивать уже подвижной состав, то есть локомотивы. Это то, о чем мы говорили неоднократно и на вашей передаче. Ми начали наносить, наші наше сили начали наносити удари по газовій інфраструктурі, включаючи газодобичу. Тобто, це очень болезненно. Ось ці всі заяви свідчать про те, що так звана Росія і далі хоче вести війну проти України. Москва зацікавлена не у реальній дипломатії, а у затягуванні часу для продовження агресії. І що ж нам робити у цьому випадку? Ну звісно, і далі атакувати російську енергетику, зокрема НПЗ, бо це впливає на економіку РФ. Ну і вимагати від Європи посилювати санкції і закрити нарешті Балтійське море для тіньового флоту Росії. навіть предположить, що Росія готова буде. Я не могу це представить. але если предположить, що ми готові обсуждати заморозку это уступка. Со стороны России, потому что российская армия сейчас, как мы знаем, наступает по всей Андрей линии боевого соприкосновения. В обмен на эту уступку, спрашиваю <как> я у вас, что украинская сторона готова уступить нет, до нет. того, как начнутся эти переговоры? А, украинская сторона готова остановить свои военные действия и готова остановить атаки на территорию. Ну, то есть России. ничего не готова, и готова остановить Ну, хорошо. Мы не пошли на уступки, если от нас их требуют. Угу. Мы продолжаем действовать так, как мы действуем. Да. То есть мы ведем переговоры, то есть мы готовимся да. и продолжаем воевать. Кому-то это не нравится, например, Трампу. И он говорит, что? Он делает, что вот этот вот великий союз с Киева, Брюсселя и Вашингтона, они делают что, если мы говорим Принимают не... 19-й пакет и тут а же разрабатывают... Четверга Потом они 21-й. Они 21-й примут. Нет, То союза, фост, нет союза. По логике Это после есть. этого они должны пойти на определенную эскалацию, чтобы оказать на нас давление. Но. Александр Юрьевич, а если по-другому попробуйте? И, и а что если, дальше, а если они давят не так? А если они, например, начинают давить на достаточно болезненную для нас Балтику? І всем всім вот этим вот разным, но все-таки каким-то європейсько-американським миром, пытаться давити на кораблі нашого так называемого, теневого флота. Росію можна примусити до дипломатії лише завдяки спільному, санкційному і політичному тиску Європи та США. Ну і також, якщо, наприклад, полетять сотні томагавок по РФ, бо там тільки від самої думки про ці ракети паніка. Слава Богу, звісно, що ця вот тема томагавків, яку ми з вами. обсуждали так вот быстро, так сказать, ушла, тамагавки проявили благополучие и никуда, не, не, не скажем так, отлетали не взлетев, даже не сдвинувшись с места. Мы поверим, еще несколько дней назад не думали, что все так вот повернется. Тамагавки – очень интересная вещь. Они то есть, то нет. Трамп правильно сказал, я пока вам давать не буду, он сказал именно слово «пока». Наче я просто понимаю что это так, що трамп, як умний чоловік, держить дубину Тумагавка до встречи в Будапіш. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді. Дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації і силам оборони України. З вами була Анастасія Наріцина. Побачимось.